Привет, друзья! Мы продолжаем наш формат специального репортажа. Сегодня у нас во всех смыслах потрясающая история про ангарского маньяка. Возможно, вы слышали про этого человека, Михаила Попкова. Он считается самым кровавым убийцей в современной истории России. На его счету около 80 жертв, погибших в городе Ангарске Иркутской области и в его окрестностях. Журналист Саша Сулим давно занимается этой историей, написала много статей. Сейчас у нее выходит книга «Безлюдное место. Как ловят маньяков в России». В ходе своей командировки в Ангарск Саша смогла встретиться с самим Попковым. Он сейчас этапирован из мордовской колонии в Иркутское СИЗО, потому что вспомнил про еще 2 убийства. Но самое главное, Саша подробно восстановила хронологию его поисков и поимки и поговорила с теми людьми, прям вот хочется назвать их хорошими ментами, которые в конце концов этого злодея и поймали. И для меня самое потрясающее в этой истории то, что поимка эта состоялась не благодаря, а вопреки всей правоохранительной системе. И еще очень показательно, что в итоге с этими хорошими ментами стало. Какими только вещами не занимаются люди в наше время. Приведу несколько примеров. Например, предсказывают будущее. Вы не ослышались. Речь, правда, не о собственной судьбе, а о рейтингах ресторанов, о возможных банкротствах банков или, например, о развитии какого-нибудь политического конфликта. Другие люди угадывают желания. Убедиться в этом вы можете сами, открыв свой любимый онлайн-кинотеатр и увидев подборку рекомендаций специально для вас. Созданные людьми нейросети часто попадают прямо в точку. Я сам так несколько фильмов в итоге начал смотреть, и в большинстве случаев они мне понравились. Еще люди находят планеты. Но не в космосе, а сидя в офисе, изучая облачные хранилища для данных. И среди сумасшедших объемов данных, которые поступают с телескопов, действительно находят следы новых небесных тел. И самое интересное, что всем этим занимаются одни и те же люди – дата-сайентисты. И у вас есть возможность присоединиться к ним и стать востребованным профессионалом вместе с онлайн-школой Skill Factory. Не уверен, что вы будете искать планеты, но вы точно научитесь анализу и бизнес-прогнозированию. Например, почему компания проседает в продажах. Сейчас там можно выиграть грант на обучение Data Science целых 138 тысяч рублей. Ребята из Skill Factory хотят дать шанс прокачаться в Data Science тем, кому это правда нужно. Надо сделать всего 3 простых действия. Перейти по ссылке в описании, заполнить заявку и написать, почему именно вы должны получить этот грант. Кстати, если вы думаете, что не справитесь с Data Science, то в Skill Factory нам рассказали, мало кто приходит к ним учиться со специальными знаниями. И все справляются. Торопитесь, у вас есть всего лишь неделя. Мест мало, а желающих, я вас уверяю, много. Да и вообще, сколько планет еще не найдено? Надо исправлять. А сколько времени вообще, скажите, пожалуйста? Вот 20 минут, сейчас, подождите. А который час? 10. Ну все, слава богу. А что? Не, я просто, у меня в 10 отбой. Что я еще могу прийти спокойно покурить. Не прошло и года с тех пор, как его этапировали, как он опять вернулся в Иркутск. Как вам кажется, это какая-то его была такая мысль заранее заготовленная история, или он действительно что-то вспомнил? Я думаю, что это все было уже продумано за ним заранее, на года 2 вперед в жизни, да. Вообще, это его слова, да, цитирую. Мне нужно съездить посмотреть, как там в другом мире живется. Ну, собственно говоря, мы это и получили. А вы можете подробнее говорить об этих делах? Пока мы расследуем, открывать все карты, я считаю, что нецелесообразно. Преступления имели место быть в период с 95 по 98 года. То есть это один из, скажем так, первых его эпизодов в жизни, когда он начал и активно совершал преступления. Сейчас мы проезжаем убийство Булава, место вон там с правой стороны. Она отдыхала тоже с работниками милиции с первого отдела, с оперативниками. Ну, то есть ночью они гуляли, распивали спиртные напитки.
С ней один из работников пытался вступить в половую связь, ну, с кем они отдыхали. Она с ним поругалась и пошла пешком домой под утро. А Попков в это время на велосипеде ехал. Он видит, что идет пьяная девушка, вся расстроенная. Остановился, спросил, что да как. Да вот пытались изнасиловать. Он у нее спросил, ну а какого ты там делала, ты с ними всю ночь-то пила? Чего ты хотела-то, чтобы тебя как бы, ну, не изнасиловали? На этой почве у них произошел конфликт. Попков достал имевшийся у него, ну, как бы с собой всегда ножик носил такой небольшой. И этим ножом он нанес ей, получается, удары в область шеи и грудной клетки. По этой дороге, получается, наш маньяк Попков совершил наибольшее количество преступлений, убийств женщин, сопряженных с изнасилованиями. А большее число это сколько примерно вот по объездной дороге он оставил трупов? Штук 30-40 убийств были совершены именно вот по объездной дороге. В 2000-е годы, когда мы искали еще маньяка этого, ну, практически через каждые 500 метров был съезд в лес. Вот чем, в принципе, и пользовался Попков. Он особо места не выбирал, где был съезд, туда проезжал чуть подальше от дороги и совершал преступления. А озеро тут недалеко за городом. Ну, искупались, ну, буквально час-полтора и обратно. Потому что друга тоже жена дома ждала. Машину в гараж, нас довез, машину в гараж поставил, и все. А потом вы с Натальей еще заехали в гости? Ну, тоже у знакомого рядышком. Ну, там продолжить вечер, что называется. Ну, да. Угу. Понятно. Ну, выпивали, наверное, естественно. Бутылка вина на троих, сухого, и все. Угу. И вы в какой-то момент просто уснули, потому что, видимо, поздно. Я после суток был. Титова с ее приятелем мужа вступила в половую связь, после чего пошла дальше на улицу, надо было ей купить там или сигареты, я не помню, либо еще она выпить пошла купить. Все, в этот момент подъехала машина, вышел Попков, предложил подвезти там, продолжить дальше распивать, та согласилась. Я рано утром проснулся, ее нету. Подругам к ее заходил, ни у кого ее не было. Вот и через 1,5 суток ее в лесу нашли. Попков там через дорогу переехал, маленько проехал, повернул налево, там железнодорожные пути были. Остановился, вытащил ее из машины и также отверткой ее убил. Практически 2 раза в год стабильно в прокуратуру вызывали. Может, вы еще что-нибудь вспомните. Ну, другие женщины потом после начали пропадать также. Ну, убитая, почерк один и тот же был. Ничего сказать не можете, ничего не знаете, кто это, что это может быть. Друг этот, у которого вы, получается, ну так получилось, что переночевали, он тоже, получается, ее последний видел, да. Его тоже подозревали? Его в КПЗ закрыли на 2 или 3 суток. Ого, почему и в КПЗ? Потому что она при нем уходила. Ну, потом отпустили. Но муж как бы до сих пор, вот мы с ним общались, с Дмитрием, он как-то не верит в то, что жена так вот ему, можно сказать, изменила. Ну, по крайней мере, его приятель дал такие показания, что они с ним, да, вступали в половую связь. Ну, я так понимаю, что был найден его генетический материал тоже в теле Титовой. А, получается, Попкова не было материала генетического. И нам-то, как бы, ну, из-за чего все это, ну, как бы стало известно, да, что она вступила в половую связь с этим вот приятелем. Нам Попков об этом рассказал, когда вот явку писал, что она ему рассказывала, что вот они там гуляли, отдыхали, муж напился, ей хотелось там любви и ласки. И вот она вот совокупилась с этим вот приятелем. Потом пошла в магазин и вот, ну, села в машину к Попкову. То есть у нее было желание еще получить любви и ласки, ну, получила, что хотела.
Ангарск, он расположен в 40 километрах от Иркутска, начали строить сразу после Великой Отечественной войны. Советские газеты писали, что Ангарск поднимали вчерашние фронтовики. На деле же город строили заключенные исправительно-трудового лагеря, которых этапами свозили сюда со всего Союза. Освободившись, бывшие заключенные оседали и продолжают оседать в городе. Именно поэтому тюремная культура стала неотъемлемой частью здешней жизни. В 90-е годы в 200-тысячном Ангарске появился десяток преступных группировок. Криминальные войны буквально шли на городских улицах. Жертвами этих разборок становились сотни ангарчан, в том числе женщины и девушки. Возможно, именно поэтому местная милиция сразу и проглядела серийного маньяка. В начале 90-х годов, получается, в пригороде города Ангарска начали находить трупы женщин с признаками этой насильственной смерти. До второй половины 90-х годов как-то они объединяли все это в одно производство, что мог совершать один человек, рассматривали их как отдельные преступления. И только к 98 году, когда уже пошел пик совершения этих преступлений, то есть практически каждый месяц находили подобные трупы. А бывало, что и 2 раза в месяц. И по 2 женщины сразу находили убитых одновременно, между собой знакомых в одном месте. Еще началась маньячная группа, в которую вошли вы в 2002 году. Был такой Марк Дейч, написал статью «Убийца по средам», в котором описал все, что происходило в городе Ангарске. Там же были размещены фотографии убитых женщин. Вот, после этого ходом расследования заинтересовались в Генеральной прокуратуре и МВД России. То есть для этого сюда был направлен в командировку из Москвы Костырев Валерий Евграфович, который имел до этого уже опыт работы с маньяками, раскрытия серийных убийств. Вообще такой высококлассный специалист. И старший оперуполномоченный тоже по расследованию особо важных дел с МВД России 7-го отдела Державин Сергей Анатольевич, полковник. В то время он был подполковником, сюда приехал. Они приехали, изучили уголовные дела, запросили все аналогичные по области. Не только Ангарск. Усолье, Иркутск брали тоже. И выбрали порядка 30 уголовных дел, 30 убийств женщин, которые очень сильно были между собой похожи по способу, по месту совершения преступления, по характеру повреждений. Вот эти преступления объединили в одно производство, так называемую серию, присвоили уголовному делу единый номер. И уже, получается, под руководством Костырева и Державина началась формироваться в Иркутской области, в городе Ангарске, следственная оперативная группа маньячная, в которую включали со стороны прокуратуры лучших следователей, а со стороны милиции в то время уголовного розыска скидывали, получается, из отделов весь балласт. А почему так делали? Почему вот этот балласт, так называемый, в группу? Потому что никто особо не верил все-таки, что действительно орудует маньяк, что его, даже если он орудует или орудовал, действовал, можно после стольких лет найти, раскрыть. И никто не хотел отдавать из отдела рабочих оперов, потому что на местах тоже надо было, чтобы кто-то работал, раскрывал преступления. Я случайно попался в коридоре начальнику. Я пришел работать 1 сентября. Вот считайте, сентябрь, октябрь. 2 месяца и 20 дней я отработал на территории после института МВД. Высококлассный специалист, который к тому времени не раскрыл ни одного преступления. Вам 19 лет было? Что это был, 2002, 19 лет. Все, мне говорит, зарплату получил? Я говорю, да, получил. Получай командировочную, едь в Ангарск. Я говорю, как в Ангарск? Куда в Ангарск? Ты как лучший специалист едешь искать ангарского маньяка. Вот он сюда заехал на машине по этой дороге. Площадочка, где можно было развернуться на машине. Вот он сюда отъехал, чтобы с дороги не было видно. Вот сюда вот. Здесь Попков остановил свою машину, спрятался и совершил убийство Строгановой Оксаны Николаевны. Да,
Покажите, где вы? Вот он, маленький самый. Так, а мама? Мама вот меня держит. Это 97-й год. То есть у меня день рождения 11 сентября, она вот сразу после, там несколько дней после дня рождения пропала. Шла на работу, весь день ее не было. Как бы какое-то время прошло, мы с братом пришли вот сюда, в 9-й микрорайон, к бабушке. Вот тут. У нас бабушка тут живет. Типа, что мамы нету, готовить некому, еды нет. Накануне, получается, убийство. Строганова Оксана Николаевна распивала спиртные напитки у себя дома, получается, со своей подругой и еще одним знакомым. Уже поздно вечером, получается, она захотела продолжить распитие спиртных напитков, несмотря на то, что дома находились двое несовершеннолетних детей, сыновей. Поймала попутную машину, в которой находился Попков. Согласилась дальше с ним распивать спиртные напитки. Он ее привез сюда, совершил убийство. Бабушка у нас такая, она довольно впечатлительный человек была. Поэтому она, я думаю, сразу побежала. Как по знакомым, может быть по знакомым, может быть в милицию. То есть это как у матери, тем более, были знакомые в самой милиции. Как бы, может быть, по ним тоже. Ну, как бы я так думаю, что она и с Попковым поехала, потому что он ей в разговоре сказал, что он Миша милиционер, там, как-то так она ему поверила, доверила. В итоге оказалась здесь. Проверяли и работников милиции, с которыми она общалась. Также, получается, проводили полиграфы, детектор лжи. Получали образцы биологические. Проводили генетические экспертизы, но не совпало ничего. Нам, маленьким, не говорили ничего. Я маленький вообще ничего не знал. То есть мама пропала, а потом похороны. Вот. То есть что было между тем, что мама пропала, что похороны, мы с маленькими не знали. Нам, естественно, никто не будет говорить, что типа там кто-то убил, изнасиловал. Там. Здравствуйте, меня зовут Саша, я журналист из Москвы. С Натальей мы переписывались. Нет, не хочет она разговаривать. Ну, мы просто договорились с ней уже. Мы специально приехали из Москвы. Ну, мы, правда, совсем чуть-чуть ее побеспокоили. Да, давайте мы просто подъедем через час, но мы, правда, мало времени совсем у нее займем. Мы объехали более десятка потерпевших. Ими в деле ангарского маньяка считаются родственники погибших от его рук женщин. Близкие жертв Михаила Попкова говорили, что больше не в силах вспоминать один из самых страшных дней в своей жизни. Тем более, что за последние годы им приходилось повторять эту историю уже десятки раз. Но одна из потерпевших от действий Михаила Попкова, его так называемая выжившая жертва Евгения, все-таки согласилась с нами поговорить при выключенной камере. И он удостоверение мне это показал, такой доброжелательный, улыбчивый, насколько я помню. Девушка, давайте я вас подвезу. Как бы начал меня уговаривать, что вот ничего со мной не случится, я тебя до дома довезу, как бы и все нормально будет. Естественно, я поверила. Она, получается, также распивала спиртные напитки со своими знакомыми. Там было 2 молодых человека и 2 девушки, получается. И ночью собралась ехать домой. Вышла, получается, на Ленинградский проспект и начала тормозить машину. Как потом давали показания вот эти вот молодые люди, с кем она распивала, они, посмотрели, провожали ее там, что остановилась. Иномарка черная. Помню, что черная, да, у Попкова была Honda Civic в то время. Темная. Черная. Она села в машину и поехала. То есть, как она сама говорит, по дороге где-то она потеряла сознание, непонятно что. Может, просто была пьяна, а сама так говорит, да. Может, просто уснула. Помню, что мы приехали в какой-то лес. Естественно, я испугалась. У меня мысли такие уже, что что-то плохое будет.
Я помню, что у меня туфли были на каблучке. Я снимаю эти туфли и бегом. Я просто вот в состоянии какого-то эффекта. И все, и он меня ударил по голове. Я вот даже не знаю, чем. Может быть, об дерево, там раз деревья были. Ну, начал как бы меня бить. Бить, душить. Очнулась она где-то в лесу, как потом оказалось. Здесь это вот объездная дорога, получается. Сейчас тут обстановка изменилась, но раньше был заезд с трассы. Все, оставил ее полностью голую в этом месте. Ее обнаружили грибники. Доставили, получается, вызвали скорую. Скорая доставила ее в больницу Новоленина. Там она находилась очень долгое время в реанимации, то есть тяжелые травмы головы были рубленные. Ну вот сейчас, в принципе, жива, здорова, воспитывает детей, вышла замуж. Потом выжившая, получается, Мисявичу Светлана, 98-й год, тоже подумал, что она мертва, она очнулась в морге. Интересный еще момент с Евгенией и со Светланой, что они обе такие довольно ключевые показания могли дать уже на тот момент. То есть мало того, что он представился им, и они помнили, что их подвозил и вез, и напал на них человек по имени Михаил. Кому-то из них он показал свое удостоверение, кого-то из них он даже возил на милицейском УАЗике. Почему вот это вот эти улики, так называемые, не помогли на тот момент поймать его? Ну, это отношение работников правоохранительных органов, следователей прокуратуры на тот период времени, да. То есть, если бы они более тщательно все проверяли бы эти показания, да, они относились к тому, что вот у человека там тяжелые травмы головы, он там не соображает, что говорит. Отношение было такое, то, что, действительно не верили некоторым словам потерпевших, потому что они, бывало, и путались в показаниях, да, в силу травм. Ну и вот, с этим вот УАЗиком, да, я говорю, что на тот период было не так уж много милицейских УАЗиков в Ангарске. Одного проверили, и все, и отстали от этой темы. Что будто бы не подтвердилось, значит, все это, она придумала, да, что был милицейский УАЗик, потому что я так понимаю, что на тот период, 98-й год, не хотелось кого-то из своих сотрудников уличить в совершении изнасилования и убийства, покушения на убийство. Ну, хотя, если проверили бы все УАЗики, Попкова бы вычислили бы еще на тот период времени. Что это за здание, Юрий, расскажите? Это здание бывшего ПДСОК города Ангарска, постоянно действующей следственно-оперативной группы, в котором размещалась, кроме ПДСОК, и группа по расследованию и раскрытию серийных убийств женщин в городе Ангарске. То есть здесь сидела маньячная группа, здесь попросту сидела, говоря. Да. Маньячная группа. Вы попали сюда в 2005 году? Да, в мае 2005 года. Я был старшим опером управления уголовного розыска Иркутской области. Отношение было такое, что приехали искать какие-то нарушения со стороны руководства Главного управления внутренних дел по Иркутской области, в частности, в Ангарске, прокуратуры города Ангарска, Иркутской области. Это всегда так бывает, потому что если человек чувствует за собой какую-то вину, да, он всегда будет думать, что приехали по его душу. Так оно, в принципе, и думали вот эти все наши руководители, которые боялись за свое место, они понимали, что если группу создали, значит, все-таки маньяк есть, а они его просмотрели. И думали, что сейчас поработает группа и начнут шашкой махать. То есть начнут сменяться руководители, и они потеряют свое место, так скажем, под солнцем. Было несколько руководителей очень высокого ранга в криминальной милиции того времени, которые как оперативники были очень сильные. Просто неимоверно сильные, очень грамотные. То есть у них можно было очень многому поучиться. Но даже они, зная меня, зная, что я не дипломат, они в приватных беседах, они меня всегда спрашивали: Юра, скажи честно, ты веришь, что есть маньяк или нет? Ты скажи, что для чего вообще группа? То есть у них весь опыт их работы, 10, 20, может быть даже 30-летний, не включал в себя такого преступления. Настрой был у всех такой: я приду, накосячу здесь, меня отправят обратно, я здесь не хочу заниматься.
Ну и отчасти еще этого, ну, как бы воспринималось, ну, так, потому что они не видели результатов. На территории каждый день что-то раскрывается. Живая работа. А здесь это нужно было вдумчиво, кропотливо, без каких-то героических там поступков, там, захватов, задержаний, погонь, стрельбы, там, ну, все, что там романтизирует, грубо говоря, уголовный розыск. Здесь надо было работать головой в основном. Морозов пришел, получается, прочитал все дела, изучил. Я помню, первое, что он сделал, это собрал нас всех оперативников, и сказал, что вы каждый думаете по этому делу. И прямо записывал все это на бумажку, наши мысли. Так называемый он провел мозговой штурм. Мы, ну, как бы каждый высказали свои мысли, потом такие самые основные, которые совпали там у всех, да, сформировали в единый такой как бы план, составили, что мы хотим сделать, что мы думаем о преступнике, почему он совершал именно там таким способом, для чего он там задирал одежду, либо полностью оголял женщин, почему он с одними вступал в половую связь, с другими не вступал. Вот на все эти вопросы мы ответили. Для начала самое главное во всем этом, и это было объективно, это то, что у 3 потерпевших ДНК преступника совпадала. ДНК, которую нашли в телах 3 потерпевших, совпадала между собой, да. И так был сделан вывод, что это один и тот же человек. Да. Это самое главное, это объективно, и тут уже, ну, как бы ничего не сделаешь. Следующее, это то, что убийства были не мотивированными, не бытовыми, ну, то есть на почве пьянки. Третье, то, что это были все женщины, причем женщины очень специфичного, ну, практически одного и того же телосложения. Это были крупные женщины, ну, с пышными формами. Вот. Следующее, женщины либо были после праздника, либо шли на праздник, но были в состоянии алкогольного опьянения и могли сесть в какую-то машину, то есть алкоголь как-то самоконтроль немножко снижает. Также, получается, выявили, что он, возможно, ну, такой вот фактор, да, либо являлся сотрудником силовых структур, либо правоохранительных органов, прокуратуры. А как вот это вы поняли? Дело в том, что большая часть жертв, ну, процентов 90, да, они все были обнаружены в 90-х годах, в начале 2000-х, за пределами города Ангарска. Для того, чтобы в 90-е годы выехать за пределы города, вывести женщину, да, а потом обратно вернуться, и чтобы тебя машину как бы не досмотрели, то нужно было проехать стационарные посты. Они находились на всех выездах из города Ангарска. В ночное время останавливались все машины, досматривались, потому что не было такого количества автотранспорта. Ну, это было, в принципе, как бы роскошь, да, так скажем. Все, кто выезжал, тех досматривали, останавливали, записывали в журналы. Попкова никто ни разу никуда не записал. Ни в одном журнале его не было, что он проезжал пост, либо что он там совершал какое-то нарушение правил дорожного движения, да? Потому что он являлся сотрудником милиции. Круговая порука, его знали, что да, он Миша из дежурной части первого отдела, либо он показывал удостоверение, его пропускали. По сути, если у нас есть ДНК преступника, то мы можем сравнить это ДНК с ДНК всех подозреваемых, которые у нас есть. Расскажите, почему и здесь была сложность, и в чем была здесь сложность? В 2005 году, когда я приехал, делали не более 10 экспертиз на ДНК. То есть в год. Самых-самых-самых, которые подходили под многие параметры подозреваемых, тогда уже отправляли их в Москву. А почему 10? Потому что очень дорого стоило. На тот момент, да, это было очень дорого, это раз. Во-вторых, это было можно сделать только в Москве, это два. Стоило несколько тысяч долларов. Тогда, ну, это годовая зарплата была, допустим, сотрудника. Время шло, и как бы технологии, видимо, и ученые наши. И когда уже руководителем следственно-оперативной группы стал Андрей Чернусь из Новосибирска, он меня вызвал к себе и сказал, что есть сейчас новая технология, значит, исследования ДНК с российскими
значит, препаратами, это намного дешевле. Можно ли сказать, что именно благодаря этой новой технологии дело сдвинулось? Не просто сдвинулось, это, в принципе, это, я думаю, что решающий фактор-то был. Потому что, опять, если бы делали там 10 экспертиз в год, неизвестно, когда бы очередь дошла до Попкова, и вообще дошла бы она бы до него. Вид красивый, да? Вообще просто. Какая красотища. Ну, вот Попков одну женщину там на этой полянке убил. И труп скинул туда вот вниз, получается. Там мало кто ходит, ездит. Потому что туда спуститься проблематично. Ну вот, рыбаки, получается, случайно нашли труп. Вот это место, где Попков любил отдыхать со своей семьей. То есть сюда он приезжал и летом, и зимой. Ну, о чем как бы, ну, что это подтверждает фотографии из его личного фотоальбома. То есть есть снимки, где он именно вот на этом месте. Жарит шашлыки, обнимается с женой, с лыжами здесь с дочкой, ну, катался. И в то же время именно на этом месте он совершил убийство женщины. Труп, который скинул с обрыва, получается. А вторую женщину, с которой он был до этого ранее знаком, он здесь убил, полностью раздел и закопал примерно в том месте на глубину около 1,5 метров. Нет, я не моряк в душе, кстати. Я сухопутная крыса. На магазине работал старшим кассиром. Были такие в то время, старший кассир был. Ну, то есть это такая была хорошая должность? Хорошая должность была, неплохая. Если она зарабатывала, получила отпускных 1 миллион с чем-то, то я получил 300 тысяч по тем временам. Ну, то есть в вашей семье жена была... Главная была. Добытчица. Добытчица была, да. Получается, Лыжина и Пашковская работали в продуктовом магазине. Одна из них была заведующей, вторая продавцом. Между ними были дружеские отношения, то есть и после работы они решили отдохнуть, то есть выпить немного спиртного, развлечься. То есть выпивали, потом им необходимо было разъехаться по домам, так как раньше с такси в городе Ангарске была проблема, да, грубо говоря, не как сейчас. В основном ловили попутные машины. Ну вот домой захожу, дом закрытый. Дверь заперта. Мы звонили. Дверь никто не открывает. Потом вышла соседка у нас, вот напротив тети Нелли лежала, Царство Небесное. Она сказала, их уже ищут. Поехали в милицию, заявление писать. А что вам сказали в милиции? Типа, погуляет, вернется? Да. Это обычно такой разговор, что дядька там завела любовника, уехала туда-сюда. Ну, я прекрасно знаю, кто может это делать, а кто, у кого есть это, у кого нету. Если она всю жизнь, у нее был дом и дети были, она никуда не уедет. На одной из улиц центральных остановили автомашину. За рулем оказался Попков Михаил Викторович. Ну, женщины были на веселе. Он им предложил как бы продолжить дальше распивать спиртные напитки в его компании. Они согласились. И, получается, поехали по объездной дороге в сторону Иркутска. Попков по дороге увидел съезд с трассы, свернул в лес, отъехал там, ну, буквально, чтобы машину не было видно с дороги, остановился. И Попков, ну, вот, решил все-таки, что раз они с ним поехали, они падшие женщины, их необходимо убить. Сначала с одной он пошел как бы в сторону, там, ну, вот машина вторая его ждала, ну, как бы он одной из женщин оказывал больше как бы признаков внимания, ну, как выбирал, будто бы она ему понравилась, да. Отводил ее в сторону от машины, чтобы вторая не видела, что он убивает. Убил ее, вернулся, вытащил из машины уже вторую, получается, женщину, отвел ее туда же. Я так понимаю сейчас, что она увидела, что ее подруга мертва, и вот он ее тоже убил. Ну, несколько дней мы искали,
только сами с братом искали вдвоем, потому что на милицию не было надежды. Что-то почему-то так, мне казалось, мы сами его найдем. Не нашли. Потом мне сказали, вот мне соседка, у нее там знакомые были в милиции, нашли, что по Иркутской области нашли женщину, у нее был палец на ноге, такой, ну, по рождению такой, не сломанный, а гнутый такой. Потом пальцу нашли их. Приехал домой, дома обнаружил, что у него пропал жетон, получается, что он вот на месте потерял жетон сотрудника милиции. Хотя он уже и был пенсионером, но жетон он не сдал. Ну, как обычно это бывает. Болтается на крючках, на ключах, как брелок. Он, получается, вернулся на место на следующий день и увидел, что, ну, как он сам нам сказал, что вот одна из потерпевших стояла на коленях и что-то, ну, как бы пыталась кричать, там, сказать. Ну, то есть она приходила в сознание, либо уже пришла в сознание. Тогда он пошел к машине, взял лопату, получается, и лопатой добил ее. Мы не могли понять, почему эксперты ставят разное время наступления смерти. Хотя труп обнаружен в одном месте, да, а у второй на сутки, получается, ну, как бы позже наступила смерть по заключению экспертизы. Предполагали, что где-то их там и удерживали, да, отрабатывали там ближайшие эти все дачные участки, деревни, ну, там, Мегет, Зуй, там все остальное. Но вот, на самом деле все оказалось так банально. Что просто он ее не добил, если бы он не потерял бы жетон, да, она бы выжила и как-то там выползла к дороге, возможно, бы и Попкова бы задержали бы и раньше намного. Ну а как вы вообще отвечаете на вопрос, почему ангарского маньяка так долго не могли поймать? Ну, что такое город Ангарск? Вообще, что это за город? Это город, в котором в период с 90 по 2008 года ежедневно было 1-2 убийства. Как криминальное, так и бытовое. Это вот минимум 2 убийства. Бывало, что просто люди приезжали на стрелку, друг друга там валили, прям вот расстреливали и своих, и чужих, и все сваливали из города. И группа прокурорская, кто расследователи были, они вынуждены были жить на работе. То есть не было даже возможности физически уделить время вот именно маньяку. Михайлович об этом знал прекрасно, что масса преступлений, которым нужно уделять очень много внимания по горячим следам, которые можно раскрыть. Человек знал методы работы и поиска. Это раз. Во-вторых, кто его мог задержать, даже окровавленного или там с трупом в машине? Да никто. В городе Ангарске все друг друга знали. Тем более он был на тот момент помощник оперативного дежурного. То есть его знали, наверное, все. Не задерживали его не потому, что он был в большом чине, в звании, а потому что его знали, и никто не верил, что это человек, которого ты знаешь лично, с ним общаешься, может что-то совершить, тем более, что вот он милиционер. Поэтому он мог свободно ездить там, где другого бы обязательно бы проверили. Он специально информацию куда левую закидывал. На ряд трупов он сам выезжал в составе дежурной смены. Ряд сообщений о трупах он сам принимал. Он знал, что его начали ловить. И он начал предпринимать контрмеры. Но остановиться он уже не мог. Для него это был адреналин. Ему нужно было и убить жертву, да, там свои эти сексуальные потребности удовлетворить. И поймать вот этот, так скажем, кайф от того, что он убивает, он знает, что его ловят и не могут поймать. То есть он играл с системой, он ставил себя выше, получается, системы. И, в принципе, у него до какого-то периода времени это получалось. После того, как в 2002 году группа была создана уже москвичей, да, он не работал, но у него в паспортном столе работала жена. После 2002 года Попков вообще очень мало совершил преступлений. А раньше он убивал по 2-3 раза в месяц спокойно. То есть он не сдерживал себя. Для него все равно это создание группы каким-то стало барьером. Во всех делах было написано, что были изъяты вещдоки с места преступления. Когда я спрашивал, где эти вещдоки, и Костырев, и Державин
мне сказали, что практически 90% вещдоков было утеряно. И мы собирали эти вещдоки буквально по крупицам, вот эти все остатки. И мы начали не с нуля, а мы начали с минуса. И этот минус как бы и давал тормоз этот. Затапливались комнаты хранения вещдоков, прорывало отопление, да? Либо просто их теряли. Ну вот. То есть, ну, 20% точно утрачено было вещдоков, которые можно было использовать в доказывании вины Попкова, установлении его генотипа, так скажем. А как вам кажется, почему вас так долго не могли вычислить? А здесь как бы все объяснимо. Ну, что технологии уже более современные стали. Вот и все, другого объяснения нет. По площадям, когда стреляет военная, или ковровое бомбометание, когда всю территорию накрывает. Угу. То есть я вот среди общего большого числа я оказался именно тем, у кого взяли сравнительные образцы для анализа. В 5 утра Попков поехал на автостанцию купить пирожки, он в то время находился на смене. И по дороге вот ему, получается, возле магазина «Бычий рог» шла Дорогова. Остановился, куда идете, там туда-сюда. Я так понимаю, что ничего другого, кроме того, что она идет на поезд встречать мать, она ему не могла сказать. Попков был в форме, это 100%. Сюда машину Попков заехал, получается. Тут с ней вступил в половую связь с Дороговой, совершенно трезвый, которая не хотела никаких интимных отношений. Ну, по сути, он ее изнасиловал, да? Тут буквально до вокзала, 500 метров осталось. Угу. Сюда свернул, здесь ее убил. Артем вот из тех людей, который может взяться за мизинец на пальце на левой ноге и добраться, постепенно жуя до горла преступника. Он был очень упорен в достижении цели. Вот он действительно был тот человек, который в конечном итоге нужен был для того, чтобы раскрыть маньяка. В 2010 году, в конце 9-го, Морозов Юрий Александрович ушел на повышение. Ну и как бы несмотря на все эти препоны, преграды руководства, он за себя оставил, меня на своем месте руководителем группы назначил. А когда на лодке плывешь по реке, вообще красиво. Это снизу все смотрится. Так. Да, конечно. 2 раза сплавлялись летом. Ага. С детьми? Нет, почему? С коллегами по работе, с бывшими. Понятно. Мужиками. Да, да. В 2012 году в январе мы собрались после праздников. И также все вместе, всей группой оперативной, сказали, либо мы в этом году раскроем преступление, либо нас к концу года разгонят. Провели также этот мозговой штурм, составили для себя еще раз поисковые признаки. НИИ, 3-я группа крови, получается, работник правоохранительных органов. Поставили целью, план, поднять списки всех лиц мужского пола, подходящих по возрасту, кто подходит признаки. И те, кто будет повторяться 2 и более раз, их в отдельный список отобрать и начать в первую очередь отрабатывать тех, кто повторяется больше всего раз. Изначально список получился около 3000 человек, 2500 с чем-то. Из него повторов получилось 344 или 6 человек. Среди них был Попков, получается, он попал по 2 признакам. Отрабатывать начали мы, конечно, с буквы А. И только к марту месяцу 2012 года, или апрель это был, апрель, по-моему. Апрель. Дошли до буквы П. В июне месяце мне позвонил Доморадов, сказал так и так. У нас появился подозреваемый, совпал генотип Попкова Михаила Викторовича. Установили, что он выехал в Владивосток на поезде буквально накануне, Мы прикинули, что если мы на самолете вылетим, то мы за сутки до его приезда там уже будем.
И вечером того же дня мы с Виктором Маслуковым и 2 бойцами СОБРа Иркутского вылетели во Владивосток. Туда прилетели, осмотрелись, связались с местными оперативниками линейными. Те нам подсказали, где лучше сесть в поезд, чтобы его задержать. Мы на станции, которая идет поезда, была остановка перед Владивостоком, зашли в поезд. Получается, сели в разные концы вагона. Я с одним бойцом СОБРа с одной стороны шел, Виктор Маслаков с другой стороны шел. То есть подошли с 2 сторон, чтобы у него не было возможности куда-то побежать. Люди сразу разошлись, мы показали удостоверение. Сели, я ему открыл удостоверение, говорю, вы задержаны по подозрению в совершении убийств женщин в городе Ангарске. Он так головой кивнул. Да, я все понял. Все, то есть никакого сопротивления вообще не оказывал. Забрали у него сумку, открыли. Там находилось ружье, получается. Полуавтоматическое, то есть магазин был снаряжен патронами. То есть доставай и стреляй. Он чувствовал, что за ним скоро придут, но не предполагал, что это в поезде произойдет. На следующий день вывезли его из СИЗО. Он сразу же признался как минимум в 3 преступлениях, по которым генотип его совпал. Поначалу старался он все это, все равно юлить. Он здесь тоже надеялся, что как-то отделаться меньшими потерями. И не отрицал сначала, и потом такая позиция была, ни да, ни нет. После того, как мы с ним поговорили про пути хороший и плохой, то есть он принял все-таки решение, что будет жить по хорошему сценарию. То есть обеспечиваем его безопасность, так скажем, да. Свидание с родными, попить, покурить, чай, передачи. Он человек себя любящий, мелочный, алчный. Конечно, не мог не согласиться на такое предложение, согласился. Он написал еще 10 явок с повинной. Как он сам потом говорил, что ему надо было все равно с кем-то выговориться, да, потому что ему по ночам снились эти женщины, снились убийства. Он даже ночью просыпался, да, и ходил, смотрел, живы ли его жена и дочка, не мог ли он их убить, потому что у него все перемешалось, реальности, эти его воспоминания. В этом доме в 51-м квартале, или, как говорят в Ангарске, квартале, вместе с женой и дочкой жил Михаил Попков. Вот их окна на 2-м этаже. Соседи вспоминают семью Попковых и называют ее почти идеальной. Они вместе ходили в походы, ездили на велосипедах. Михаил был не очень общительным, но такого подумать о нем никто не мог. Кстати, работал ангарский маньяк буквально в соседнем здании. Сейчас здесь жилой дом, а в 90-е это было центральное отделение милиции, где Попков служил оперативным дежурным. Вы снимаете такую ерунду, а? Сколько можно? А вы знали Михаила Попкова? Не знали. А семью помните его? Конечно. Как? Жену и дочку. Как вы? Нормально тоже. Относились ко мне, деньги ходил за мной. Нормально все. Василий Домарадов, получается, пришел работать в группу из Новосибирска. Первоначально, такое впечатление произвел, конечно, хорошее. Человек умный, профессионал своего дела. Но когда началась работа с Попковым, да, он мне показалось, что стал на защиту Попкова по каким-то непонятным причинам. То есть у него не было цели доказать как можно больше эпизодов, да, проверить его на причастность. Он, наоборот, оставил 3 основные эпизода. Также он позволял жене и дочери Попкова, развязанно себя вести при проведении следственных действий. То есть к лету 2012 года, нет, даже к осени, получается, к осени, жена Попкова могла, при самом Попкове, при конвое завалиться на стол, на живот в кабинете у Домарадова. На стол следователя. Да, и дрыгает ногами от радости, смеяться, улыбаться. Как-то так себя вели неадекватно. Один раз, получается, не помню почему, но жена Попкова поехала с нами в Иркутск. И на обратном пути, уже подъезжая к Ангарску, к дому Попковых, жена Попкова произнесла такую фразу, то есть сказала Домарадову: «Я на вечер курицу приготовлю». До меня это как-то дошло, что кому это она могла сказать.
Мне что ли? Мне нет. Водителю тоже нет. То есть она сказала это не по телефону, она сказала это именно Доморадову. Ну, стало интересно. После рабочего дня я поехал домой. Доморадов сказал, что я еще поработаю, да? Я по городу покрутился, сделал свои дела все. И проезжал мимо дома Попковых. Смотрю, горит свет. Я позвонил Попковой на сотовый телефон Елене Павловне. Ну, спросил, все ли у нее хорошо. Она говорит, да, все хорошо, я на работе. Я говорю, а кто у вас тогда дома ходит? Она раз такая смешалась. Там, говорит, подруга. Ну, я чувствую по голосу, что какая-то нервозность есть. Я говорю, у вас точно все хорошо? Ну, на работе ли вы? Да, я на работе, отстаньте от меня. Жена Попкова перестала трубки брать. Телефон у Доморадова был отключен. Вот около 2 ночи пришла СМС о том, что Доморадов появился в зоне действия сети. Телефон включился. Я тут же ему набрал опять со своего телефона. Ну, говорю, так и так, мы находимся возле двери Попковых в их подъезде. Там кто-то есть в квартире. На что он мне таким спокойным тоном сказал: Артем Анатольевич, здесь нахожусь я. Он объяснил это тем, что вот ему негде ночевать, ему не платят командировочные деньги, расходы. И вот он попросился постираться. Постирать одежду ему надо было. До сих пор как бы не укладывается в голове, как полковник, да, руководитель следственной группы пришел ночевать в квартиру обвиняемого. Для чего это? После этого случая Доморадова отстранили от дела, правильно? Его не сразу отстранили от дела. Он сначала попытался отстранить от дела меня, и потом поехал к руководству моему жаловаться, что я за ним, оказывается, следил специально, умышленно. Вот его так подставили, бедного, что он оказался в квартире у Попкова. Ну, по итогу от нас отстали, его отстранили от дела и с почетом отправили на пенсию. Лена Павловна, знаете, да, что уже живет, сожительствует со следователем, кто раньше дело расследовал. Вы знаете, что они живут вместе с Доморадовым? А вы понимаете, почему Доморадов хотел, ну, как бы скостить срок Попкову? То есть в чем логика? Я знаю, что они друга знали до этого. И об этом никто не знал практически. Когда Доморадов открыл карту и говорит, ну вот, Миша, смотри, вот тут мы тебе докажем, тут нет, а тут хрен знает. Вот думай. То есть он показал Попкову карту с нанесенными местами преступления. Ну, да. Хотя, ну я просто, опять же, для зрителей объясняю, хотя преступник должен сам рисовать те места, где оставлял тела. Он ему карты открыл. О том, что они имеют в деле. Что они имеют, что можно говорить, что нельзя говорить. Да? Маленько надо осознать. Это полковник, который человек уже с опытом. Ну, я не знаю, для чего это сделал. Ну, если вы говорите, что они знали друг друга, то получается, что это какие-то дружеские его чувства. Тогда страсть к его жене, что за дружеские чувства, помогал в полном объеме и по жене, и по хозяйству. Вы помните вашу первую встречу? Да, безусловно. И потихоньку начал с ним познакомиться. О себе рассказал, о семье, скажем так, что я откуда, где родился, с кем женился, какие имею увлечения. Дал понять, что как бы я человек открытый для общения. Он курил, сидел, скажем так, чай пил, да. Получал удовольствие от общения с новым человеком. Я лично ему носил книжки читать, одежду какую-то покупал, что я вижу, что у него носки драные, там, брюки все изношенные. Шел, покупал, одевал, обувал его. Как бы, да. Но это был не подкуп, это было просто человеческое отношение рабочее. Да, потому что мне приятно общаться не с бичом в драном, да, сидеть, который пахнет, ну, от какого-то мужчины, который более-менее приятно одет. Ну, пусть это, конечно, не совсем правильно, но зато это по-человечески. Не сказать, что именно его рад видеть. Вот как бы, а в том, что именно тот же следователь, конечно, в какой-то степени, но выдохнул. Но вы, когда мы с вами предварительно общались, назвали его старшим братом своим. Относится, как полагается, в соответствии с законом. Обращение по имени и отчеству.
Это уже много. Ну, если вот общаться с Попковым, не зная о том, что он маньяк, да, что он совершил такое количество преступлений, убийств, ну, производит такое нормальное впечатление, так скажем, да. То есть достаточно начитанный, образованный, то есть грамотно говорит, многое знает. Математически такой у него склад ума. Все постоянно просчитывает, пересчитывает. А если знать, что он маньяк? Ну, конечно, вызывает отвращение. Как объясняете для себя, но не только для себя, почему он все это совершал? Это какая-то внутренняя его тяга, неконтролируемая страсть или что это было? Им уже поставлен, получается, диагноз гомицидомания. Непреодолимое желание убийства. То есть он, может, даже этого и не хочет, да, совершать преступление так вот умышленно, там, что вот надо пойти именно сегодня убить. Он от себя эти мысли отталкивает, пытается сдерживаться. Но в нем это копится, и вот происходит там под действием алкоголя, под какой-то стрессовой ситуации срыв, и он все равно идет и совершает преступление. Он не может ничего с собой сделать. Когда ему 2 или 3 годика было, вот он уже помнит этот период. Папа с мамой уезжают жить в город Ангарск, его оставляют жить в городе Норильске, где он родился, с бабушкой и с дедушкой. И Хлытыч ждал встречи с мамой, с папой, прошло несколько лет. Они его приезжают, забирают, привозят в город Ангарск, приводят его домой и говорят: знакомься, это твоя сестренка. Он видит, что сестренку любит больше, ей больше достается, а он как вот на втором плане. То есть это вот до обиды и изначально материнская вот эта вот недолюбовь, она сделала ему определенную, скажем так, зарубочку. Вы знаете, вот есть всякие книги про серийных убийц, в которых пишут, что, например, обычно у этих людей случается какая-то травма в детстве. Вот вы можете о себе сказать, что у вас что-то в детстве произошло? Не знаю, возможно, было. Расскажете? Головой ударился. Ну, не такая травма. Не, ну я просто вот какую вам первая в голову пришла, я то и сказал. Баловался на тарзанке. Вместо того, чтобы прыгнуть в нужный момент, я не прыгнул, и на амплитуда качка идет назад, ударился башкой. Вам достаточно такой травмы? Ну, не совсем. Не, ну я понимаю, что это к нашей истории не подходит. Но какие еще? Хлытыч тоже был обычным ребенком, который также уезжал в лагерь. Первые выходные никого нет. Он просидел на заборчике, всем пришли, папа, мама, там подарки, апельсинки, мандаринки, конфетки. К нему никто не пришел. Вторые выходные никого нет. Он сбегает с дома, бежит домой, сломя голову, открывает дверь, а там мама, собственно говоря, мама пьяная, папа пьяный, и маму папин друг имеет. Это все он лицезреет, это вот пьяную оргию. Вторая зарубочка о ненависти к женщине. Ну это он, если честно, это вообще чушь какая-то. Я, во-первых, такого не мог сказать. Просто вот вы мне на слово поверьте, при всей, ну, какой бы я ни был там злодей или что-то, я такого просто вслух, мне язык бы не повернулся сказать. Третий жизненный эпизод у него был. Он пошел в армию. До этого, до армии, влюбился в женщину безумно, в девушку. Стал за ней ухаживать, приезжал из Ангарска сюда, в Иркутск. Периодически там то с цветами ее встречал, то еще что-то. Пришел момент, ему нужно было уходить в армию. Он ушел в армию, приходит, она уже замуж ушла, родила, уже семья, прошло 2 года. Ну, как бы она ему объяснила: ты, ну, я тебе не обещала, извини, у меня тут семья, жизнь другая совсем. У него еще одна зарубочка в голове. Женщине. Может, это она для следствия такую причину разрыва? Ну, как-то не совсем такая объективная причина. А как она сказала? Она, знаете, что сказала? Что якобы у меня увидела ножик, который я с собой ношу. Она вроде как-то это там что-то плохое подумала. А ваша причина расставания, она какая? На тот момент она мне сказала, так как я в армии не служил, но у нее, видимо, другой какой-то парень был, который уже служил. Хотя она с ним развелась потом. Это я точно знаю. Один из последних эпизодов, когда сестра его
стала взрослой женщиной, уехала жить на Сахалин, и оттуда пришла весточка, что дочка-то ваша, как бы сестренка, ведет себя очень плохо, ведет паразитический образ жизни, гуляет, выпивает, встречается с кем попало. Вот он, еще одна зарубочка, он уехал туда, забрал ее, сюда привез. И вот у него это вот все потихоньку, весь тот ком снежный, он накапливался. Ну, давайте это, я ведь вас попросил. Нет. И последняя точка уже отправления стала измена жены. Когда он, будучи на смене, пришел домой покушать, быстренько решил сбегать вечером. Идет по улице, март месяц. Смотрит, дочка его, 5 лет, по-моему, было тогда, или 6, что-то такое. Сидит на улице, вечером поздним играет. Ну, одета уже не по погоде, потому что днем, может быть, тепло было, а вечером уже холодно. Подбегает, она вся синенькая сидит. Она холодная вся, замерзла. Я говорю, а ты что тут делаешь-то? Говорит, так к маме там дяденька пришел. Мама сказала, идти погулять. Вот я гуляю. Он бегом с дочкой домой бежит, прибегает, смотрит, жена ходит вся расслабленная, на позитиве. Давай метаться, что к чему искать, смотрит, в мусорном ведре 2 бутылки пива и презерватив, и использованный. Ну, вот у него последняя зарубка. Жена ему осознала, что изменила. И вот эта вот измена жены была уже последней точкой кипения. Уже как крышечка стала уже на котелочке болтаться. Вот эти вот маленькие шкала возрастающая сделала из Миши, послушного мальчика, самого кровожадного маньяка в новейшей истории российской. Почему не развелись с ней? Вот, видимо, скажем так, не посчитал это единственно правильным выходом из создавшейся ситуации. Десятки миллионов в стране так живут. Они живут при нашем уровне жизни, вообще при нашей жизни. Миллионы, миллионы. Я один из этих миллионов. Если бы его сейчас выпустили, я бы ничего не сказала, мы бы дальше продолжали жить. Вы его любите? Да, я его люблю. Я его поддерживаю, и мне ничего плохого за столько лет не сделал. С семьей Михаила Попкова, с дочерью и женой вы общались когда-нибудь? Когда расследовал дело, да, общался. Какими они вам показались? Насколько они были открыты? Они отстраненные были от всего происходящего. У меня была цель быстрее все закончить и уехать жить в другой город и продолжить там жизнь свою. Ну, я не видел какого-то раскаяния, какого-то сожаления в глазах ни супруги его, вот еще Елена Павловна, да, ни дочери Екатерины. Как-то они все по-своему жили, дожили. Они к нему не ходили на свидание. Если он звонил по нашей, да, кому предложению, вы хотите пообщаться? Он говорит, ну, с дочерью давайте я пообщаюсь. Елена Павловна, мне не надо с ней общаться. Они вам письма шлют? Шлют. Что пишут? Что все нормально. Часто шлют? Давайте не будем о семье. Мы же понимаем с вами, да, сейчас, что же жена им не интересовалась. И он не интересовался. Они друга использовали только для того, чтобы его цель в жизни была воспитать дочку в полной семье. Чтобы она увидела, что есть папа, есть мама. Она, будучи замужем, он ее раз уличил в измене, второй, третий, четвертый. И здесь, имея, да, фактор, когда уже дело было расследовано, когда он был пойман, мы тут же видим, что какая она, Елена Павловна. Это. Мое знакомство с ней было первое. Она пришла на допрос с таким декольте шикарным. Села так вот и сидит, на глазки смотрит, а титьки сюда вот вывалила свои эти бидоны, извиняюсь. Я говорю, Лена Павловна, вот это все хозяйство подберите, и мы с вами будем допрашиваться. И прикройтесь. Спряталась и сидела молча. И я ему это рассказал, что вот такая ситуация была у меня с вашей супругой, не совсем неприятная. Вы будете с ней общаться, вы тоже донесите, что вот это вот, я такие вещи не приемлю абсолютно. Такое общение. Ему стыдно стало, он глазки вниз такой пустил, говорит, я понял, я поговорю. Все. Вы помните, что предшествовало как бы первому убийству, которое вы совершили? Что случилось в тот день? В смысле? Ну, что вас выбило из колеи или что вас... Там вообще все как-то так спонтанно получилось, машинально. Просто перебранка какая-то.
большой конфликт и, скажем, машинально ударил бутылкой из-под шампанского. Когда вы поняли, что женщина мертва, вы что почувствовали? Ну, как, наверное, страх. Что я еще мог почувствовать? Страх от чего? Что меня искать будут? Что придется ответить за это? И он, как медведь, попробовал человечину, убил раз. И у него вкус уже остался на всю жизнь. Ну, потом пошла следующая смерть. 1, 2, 3, 10, 20, 40, 50, 60 и так далее, так далее, так далее. И каждый раз у него вот это вот ощущение необходимости смерти чужой, оно возникало после каждого всплеска эмоционального стресса, какого-то ссоры. Журналисты, которые приезжали вот первоначально, дали ему это вот прозвище «чистильщик». Для себя как бы вот такое вот у него понимание, да, было женщины. Если женщина сказала, что все, я еду домой к мужу, к детям, да, он ей предлагает, да поехали дальше, продолжим гулять. Она говорила, нет, довезите меня домой. Он ее вез домой. Для него это хорошая женщина. Она, ну, как бы должна жить. Если женщина соглашалась с ним распивать спиртные, а тем более потом вступать в половую связь, для него эта женщина, ну вот, он сам говорил, что падшая, да, он этих убивал, подписал как бы смертный приговор. Но не было такого, чтобы он шел специально искать падших женщин, да. К нему садилась, ну, как бы, женщина в машину. Он определял для себя, кто она. И уже по этому как бы признаку совершал преступление. Он как бы не был таким специальным охотником. Я так понимаю, что большое количество женщин остались живы и здоровы после того, как сели к нему в машину. Очень большое количество женщин примеряют как раз-таки не вашу шкуру, а шкуру ваших жертв. И они думают, что же такое сделали эти женщины, что вы вот так вот решили с ними поступить. Более того, мне кажется, что такого вообще в принципе в жизни можно сделать, чтобы другой человек решал, жить тебе или нет. Подождите, вот, конечно, наверное, не с моих уст это звучать должно. Эти женщины просто задумались об этом. Это уже, может, где-то в какой-то степени их оградит, или они где-то, как сказать, не позволят себе лишнего, или где-то там не позволят дать слабину своим эмоциям, там, желаниям, инстинктам. По-вашему, женщины, которые дают ту самую слабину и свободно себя ведут, недостойны того, чтобы жить? Подождите, если такие люди, они где-то гуляли, пьянствовали, а им мало еще, надо продолжить куролесить. Я как бы не оправдываю себя, а, знаете, как люди в такие ситуации, вот на ваш вопрос именно пытаюсь попытаться, что ж они такого сделали. Им мало, они продолжают это. Ну, видимо, вот так случилось, что мы повстречались. Женщины, которые были его партнершами, они прям вот, дословно цитирую, они говорили, что он нравился бабам. Мужчина был подтянутый, спортивного телосложения, был аккуратен, опрятен, вежлив, очень обходителен. И женщина, у которой мужик был с таким пузом, с похмелья постоянно с мужиками пил в гараже, да, и своей жене внимания должного не уделял. Женщине же тоже хочется, да, внимания, какой-то ласки, заботы. Пусть она будет там 7-минутная, но ей мужчина симпатию, она к нему проявила, а он к ней внимание уделил. От каждого убийства он получал энергетику и питался ей. И я думаю, что если совсем все откинуть,
все, что происходило, да, и вот все слова эти, домыслы, слова, опять же, людей, которые живые, да, были. Все-таки он маньяк, которому нужно питаться от чужой жизни. Убил, получил энергию. Он получил такое удовлетворение, вплоть до сексуального, от каждой смерти, от каждой убитой женщины. И энергетика, как к нему, она шла все больше и больше и больше и больше. У него жизненный питательный элемент был. Именно смерть чужая. Саша, люди как бы рискуют каждый день, как бы даже не подозревая об этом. Выходя на улицу, ты уже рискуешь, да? Ты не знаешь, придешь ты вечером домой или не придешь. С тобой может все что угодно случиться. Вы сейчас как бы посмотрите, как сейчас живет молодежь, да? Как бы они ничем не отличаются. Да и мы в свое время так же себя вели. Тоже надо было и погулять, и развлечься, и куда-то поехать, да? А утром как бы встать и подумать, а для чего я все это делал, да? Но это жизнь, и как бы никто не имеет права по каким-то своим внутренним убеждениям забирать жизнь у другого человека. Но при этом ни на моменте, ни сейчас никакого сожаления, раскаяния он не испытывает. Совершенно нет. Я так пока с ним общался до 18-го года, он ни разу не сказал, что я жалею о том, что я убил людей. Он жалеет о том, что он совершил эти преступления, и его поймали, задержали, что он сейчас находится в местах лишения свободы. А о том, что он убил столько людей, покалечил столько жизней родственников, детей, забрав, как бы самое родное, да, мать, там, дочь. Об этом он ни капли не сожалеет. Была публикация в лайфе, по-моему, что Попков хотел совершить самоубийство в колонии. Насколько это свойственно? Это все брехня, на самом деле. Это человек, который любит жизнь, ценит ее, и еще нас с вами переживет с его возможностью выживать, приспосабливаться в этом мире. Думаю, что он как, не побоюсь этого слова, как таракан, живучий очень. Это ему, дай бог, уже сколько лет, человек в прекрасной физической силе, ощущает себя, у него никаких болячек нету, ничего не жалуется, он физически подготовлен. Со слов сокамерников его, которые были допрошены, и сотрудников, они видели, что он целенаправленно идет к самоусовершенствованию. Я могу говорить, что он подтягивался за один подход 50 раз. Да вы что? Это человек, которому за 50 лет, и который в изоляции от общества находится уже длительное время. И не кушает он белковую пищу, а ест, что ему положено по регламенту. Курит. Вы считаете себя нормальным человеком? Именно как я считаю? Конечно. Я думаю, что нет, наверное. Медицина дает заключение-то не ненормальный, а мог ли адекватно оценивать свои поступки. То есть, да, мог. А чисто из человеческой вообще природы, как оно у нас должно быть заведено, это ненормально. Я вот как, чтобы вы меня поняли. Да. А хорошим человеком считаете? Я вот сейчас, если я скажу, я себя считаю ненормальным, я хорошим. Как-то вы меня в такое неудобное положение ставите. Хотя я всегда стремился, скажем, я вот так, наверное, это более нейтральное слово будет, стремился всегда быть нормальным, хорошим человеком. А уж каким вышел, таким вышел. Знаете, я общалась с каким-то количеством родственников ваших жертв, и они все мне практически повторяли, что как жалко, что у нас нет смертной казни. А почему они вот как-то наоборот маленько думают? А может, мне бы этим они доброе дело сделали, если бы она была?
Я бы в 2015-м, может быть, это в мае месяце, расстреляли, да и все. По внешности легко поверить, что он не в 2 раза больше может убить. То есть там вот глаза вот эти вот, особенно глаза, вот, он мертвый абсолютно. То есть ему человека убить, он чтобы высморкаться. То есть прям видно. Да страшный на этого, на Чикатило похож. Сидел молча, ничего не говорил. Голову так опустил и все. Что ему говорить-то за решеткой-то? Это был, стоял вот так бы, один на один, по-другому разговор был. Когда мне позвонили из главного управления и сказали, готовь списки, кого чем наградить. Ну, из моих подчиненных, да, работников. Я говорю, ну чем, ну давайте каждому по госнаграде. Нас там было не так уж и много, да? Сколько у нас было? 7 человек или 8? Каждому по госнаграде. Нет, каждому по госнаграде нельзя. Я говорю, а почему? Вот не положено. Давай, вот одна госнаграда, столько-то грамот, столько-то этих премий и медальки ведомственные, которые, ну, в принципе, ни к чему не приводят к улучшению, да? Мне, получается, вот выписали эту вот государственную награду, медаль за отличие в охране общественного порядка. К ней шла премия, что-то не помню там сколько окладов, 7 что ли. Маслаков, Павлов получили ведомственные медали за отличие в службе. Ну, это просто медаль и удостоверение, подписанное министром внутренних дел. Все. Остальные получили премии по 5000. Все. За все время существования группы после 2012 года никого из сотрудников как бы не премировали. Бывает там ко дню уголовного розыска дарят машины, да? Что-то еще, там ценные подарки. Никого. Палочная система, она же это в полиции как была, так и осталась. Я не говорю, что руководство их считало бездельниками. Их считали бездельниками их же коллеги. Потому что, может, где-то они завидовали, что ребята более работают свободно, да, они могут ездить в командировки. Как-то работают они в удовольствие. У них есть цель поймать преступника, они ее достигали любыми на то способами. Почему вы решили на пенсию? Да мне стало просто противно. Ну, что это такое-то? Извините, те, кто там ходят, наушничают, да, там стучат, докладывают, там выслуживаются, при этом не раскрывая преступлений, они поднимаются по служебной лестнице. А нас, в принципе, кто сделал такое дело, да, которым вся область на всех этих коллегиях прикрывается, что вот у нас есть маньяк, мы его поймали, мы все молодцы. Их тому как бы никто не трогает, не наказывает, да. Нас берут и вот так вот просто разгоняют. И поэтому я написал рапорт на пенсию. Это утрата людей, которые могут работать, хотят работать, и которые используют их опыт, можно было и нужно. Элементарно их можно было, этих ребят, позвать, идти преподавать в школу милиции, в школу полиции, да, сейчас МВД. Они бы свой опыт передали студентам, сотрудникам полиции, как можно работать, как нужно работать, как они работали на своем примере. И опять же, у нас же пример героя, он заразителен для подрастающего поколения, да. У нас молодежь, она же ищет, а кому подражать. Либо позитивные это люди, какие-то положительные, либо, наоборот, что-то обратное. Не жалко вам этих лет, что вы отдали этому делу? Нет, не жалко. Я как бы не только этому делу отдал, я считаю, что я помог. Вот именно как милиционер, как полицейский, как работник уголовного розыска. Ну, я полностью отработал свою зарплату, да, которую мне платили люди, налогоплательщики. То есть я избавил этот мир от большого количества нечисти. Самое главное из них это вот Попков. В моей шкуре не один человек оказывается или еще окажется. Не я первый, не я последний.